радости снятся. Сейчас я также. Ну что, всем привет! Мы находимся в Вильнюсе, в центре города, на катке. Правда, очень странное покрытие, поэтому я на самом деле очень хорошо катаюсь. Ждет меня где-то здесь человек один. Наверняка он так же ездит, как и я. Девочка. Какая хорошая. Девочка, быстрее. Вот он, тот человек, который нас ждет. Сергей Гречиха. Привет, Серега. Добрый день. Сергей Гречиха – трехкратный чемпион мира и двукратный чемпион Европы по самбо, чемпион мира и Европы по панкратиону, чемпион Литвы по джиу-джитсу. В смешанных единоборствах Сергей одержал 15 побед при 5 поражениях и 1 ничьей. Сам спортсмен называет себя русскоговорящим поляком с украинской фамилией, живущим в Литве. Слушай, пойдем, я Давайте. себя более уверенно чувствую около Бортика? Да. У меня коньки такие, лед такой или что, или я такая? Скажи. Льда здесь нету. Так что, думаю, причина не в нас. Давай сюда. Аккуратно. Да. Ну что, Сергей, я очень рада, что в твоем сложном графике, напряженном, ты нашел для нас время, заодно покатаемся. Скажи мне, ты вообще, в принципе, кстати, свое свободное время вот так активно проводишь? Вообще на коньках катаешься или так уж мы? На самом деле, зимой в свободное время предпочитаю рыбалку. То есть с отцом на льду рыбачить. То есть это для меня, можно сказать, самый лучший способ провести свое свободное время. Кого ловишь? Где ты ловишь? На озерах, на льду, когда лед замерзает, рыбачим, всякую рыбу ловим. Щука, окунь, плотва, всю зимнюю рыбу. То есть я рыбак-фанат. Можно сказать, свое свободное время от спорта я рыбачу. А ты ее потом готовишь? Нет? А вот интересно, рыбу я почти не кушаю. Да, то есть готовит ее мама, отец, то есть... Ну, скажи, пожалуйста, как вообще так вышло, что ты попал в самбо? Потому что вот мы как раз в Вильнюсе приехали на турнир, зашли в дворец спорта, и там, естественно, везде крупным планом Сергей Гречиха, гордость Литовской Федерации самбо. История постоянно одна, и как бы мне часто задают этот вопрос, и я в детстве был невысокого роста, маленький, и мне надо было научиться постоять за себя. И вот как бы с этого и началось для самозащиты. Я начал заниматься борьбой, самбо, и постепенно это переросло вот в профессиональный спорт. То есть помимо этого я был фанат таких фильмов с Жаном-Клодом Ван Даммом, Брюс Ли, то есть и наблюдал фильмы, и в детстве остановился перед зеркалом и изображал невидимых соперников, то есть и вот что с этого получилось. Ты хочешь в фильме сняться? Я думаю, да. Это было бы интересно. Ты не только самбо занимаешься, правильно? Да, не только. Что ты еще делаешь, помимо рыбы? Помимо рыбы, то есть я работаю при Министерстве внутренних дел. Это, если перевести на русский, получится вроде служба общественной безопасности. Я рад, что у меня получается совместить работу со спортом. Кроме работы я еще тренирую детей. Ну, работой я бы это не мог назвать, для меня это удовольствие, то есть это перспектива, то есть и я занимаюсь именно с детьми от 6 лет и до 12, то есть и надеюсь в будущем у меня появятся свои чемпионы мира. Отлично, за это стоит прокатиться. Поехали. Что, Сергей, я предлагаю переместиться в более теплое, спокойное, менее снежное место, выпить чайку, согреться. Я полностью поддерживаю.
Пойдем, Надеюсь. пока не разбились. Можно переместиться в другое место. Да, пока без Сейчас травм. как Супермен И, кстати, мы еще ни разу не упали. Да. Тут, да. Это радует. Не надо стесняться. Сергей, мы сейчас идем, ну, метим, по крайней мере, на одно заведение, в названии которого есть слово «пицца». Да. Я уже разузнала, что ты очень близкий мне человек, поскольку ты пищевой наркоман, да? Ну, Что, да, в пиццу таком-то любишь, плане, да? да. Скажи, насколько ты всеяден? В общем, я пытаюсь питаться более здоровой и полезной пищей, но в период, когда нет соревнований, то есть присутствует самая нездоровая пища, это пицца, кебабы, кока-кола, но этот период длится немного, а несколько дней, то есть себе могу позволить после сгонки веса вот так покушать. Вот так вот Сергей ловит рыбу, а потом идет в Макдональдс. Макдональдс, Хесбургер, да. Сергей, ты, получается, практически постоянно проводишь время, ну не постоянно, очень часто проводишь время в разъездах. Ну, они преимущественно, я так понимаю, все связаны со спортом, может быть, только если куда-то еще отдыхать едешь. Скажи, в принципе, кто тебя по жизни как-то, может быть, сопровождает, кто по тебе здесь скучает, это твои близкие, друзья, есть ли у тебя семья? Ну, пока семьи у меня нету, то есть я считаю, что это хорошо, это приоритет, то есть я могу Конечно, выехать. это хорошо. Могу выехать, и, конечно, есть родители, которые всегда переживают, заботятся, то есть, и как бы вначале они меня отдали с удовольствием в борьбу, чтобы я мог постоять за себя, а потом, когда это перешло в профессиональный спорт, боевое самбо, и приезжаешь в соревнования с синяками, рассечениями, то есть это им не очень нравится уже, но я как бы выбираю свой путь сам и считаю, что я поступаю правильно, то есть. Ну, получается, ты пошел в спорт, чтобы постоять за себя, а Да, в итоге, получилось ну, так. Да. Но ты когда-нибудь стоял за себя, за девочек на улице где-нибудь, за друзей? Вот, кстати, не очень приходилось мне. Не ну, очень. Да. Не очень это как? Не приходилось, скажем так. Конечно, конфликтные ситуации бывают, но как бы нахожусь в хорошей компании постоянно, и конфликтных ситуаций лучше избежать. То есть все решить мирным путем, если это возможно. Скажи, вот сейчас, наверное, не столько самбо, потому что оно еще, наверное, не так популярно в мире, как те же бои без правил, да? Тебе это в любом случае дает определенную популярность, известность. Есть ли у тебя какие-то свои поклонники, поклонницы, которые, может быть, подарочки тебе присылают, по крайней мере, там пишут в интернете или, может быть, раз номер телефона, как-то общаются с тобой? Есть ну, конечно, у меня есть друзья, которые постоянно интересуются, особенно боями без правил, самбо, спрашивают, встречаемся, и первая тема бывает: когда у тебя соревнования, Сергей, то есть куда уезжаешь, куда готовишься, и мне иногда охота отдохнуть от темы спорта, и вот кажется, вот запишу пластинку какую-нибудь, и вот с кем не встречаешься, можно включить, и чтобы вот рассказать, где я был, где выступал, и, конечно, народ интересуется, то есть им интересно, но мне тоже приятно поделиться своими впечатлениями, боями, то есть, ну, потому что спорт — это моя жизнь, как бы, и очень рад, что находятся люди, которые интересуются, поддерживают меня, и, то есть, эта поддержка на самом деле помогает, это как двигатель, который тебя толкает вперед, то есть, постоянно. Ну, мы с тобой встретились накануне, скажем так, и Рождества, и Нового года. Скажи, ты вообще куда поедешь, как будешь проводить праздники? Будут ли они у тебя? Или все-таки... Вот у меня намечается бой 28 декабря в Украине перед самыми праздниками. Но я все еще надеюсь, что, может, этого боя не будет, то есть, потому что надо сбрасывать вес, и, то есть это в праздничный период на самом деле тяжело. Если не будет боя, я думаю, что проведу Новый год с друзьями в родном городе Вильнюсе, без поездок, то есть, как я и люблю. Вот. Что маме подаришь? Еще не Тяжелый вопрос. Еще не думал и даже не купил. Но я думаю, что-нибудь, может, из бытовой техники. Как-то на кухне вот постоянно каждый год покупаю что-то из этой сферы. Скажи, у тебя есть какие-то, может быть, в жизни слабости или привычки, или увлечения, от которых ты вообще не можешь отказаться?
там ну, любовь к еде, понятно, там, к животным или, может быть, там, я не знаю, ты любишь в шахматы играть каждый вечер, и ты умрешь, если ты не сыграешь. Ну, что-то такое, от чего действительно тебе сложно отказаться, что вот, может быть, не касается спорта, поскольку со спортом вся твоя жизнь связана. Ой, даже тяжело найти такие увлечения или от чего я зависим. Я как бы считаю, что спорт — это вот именно то, от чего я завишу, без чего я не могу жизнь. Ну, как я и говорил, рыбалка, то есть свободное время провожу с друзьями, то есть пятница, суббота, вечер после тренировок, то есть в компании. То есть я как бы человек, который любит коллектив, друзей, общение. То есть я думаю, я не смог бы обходиться без окружающих людей, то есть друзей. То есть это... А как ты думаешь, как будет происходить? Ну, то есть сейчас, например, у тебя нету своей еще семьи, да? Ты будешь вот к этому подходить как новый этап твоей жизни, и ты уходишь от спорта, либо ты всю жизнь в спорте и как ты дальше будешь совмещать? Вот это же... Я думаю, у меня получится совмещать на самом деле. Конечно, может, я не смогу столько времени уделять спорту, но то есть всегда надо к чему-то привыкать, и постепенно и уделить надо будет времени и семье, то есть и детям, если они будут, и... Как бы, я думаю, это неизбежно, то есть, я думаю, вся работа основная, она сделана до этого, а потом поддерживать форму выступления на соревнованиях среди ветеранов я как бы тоже планирую. Конечно, это еще не скоро, надеюсь, будет, но все равно об этом иногда задумываюсь. И, то есть, ехать на соревнования не ради победы, а чтобы выступить, встретить друзей, то есть, это большое удовольствие, приятно вспомнить моменты какие-то, встретиться с бывшими соперниками, друзьями, то есть пообщаться, это, я считаю, замечательно. То есть, я думаю, получится совместить спорт с семейной жизнью. Я приеду, когда ты будешь ветераном, это интервью тебя брать. Не знаю, Надеюсь, как я буду выглядеть будет. с ярко-розовой помадой, голубыми тенями, такая вся, бусы у меня тут будут. Надеюсь, так и будет. Не надо стесняться. Очень рада была с тобой поближе познакомиться. Спасибо, что тебе удалось найти время. Мы с тобой увидимся, я так понимаю, на каких-то соревнованиях, скорее всего, по самбо. Вот, будем брать у тебя интервью. Я буду такая, у меня новая форма, синее платье, поэтому приветствуется синяя самбовка. Обязательно. Мы гармонируем. Надеюсь, так и будет, да, конечно. Вот, ну что ж, с нашими зрителями мы увидимся там же, на ближайших соревнованиях, так что прощаемся с ними. Все, счастливо. Спасибо за поддержку и наблюдайте за Самбо ТВ. До новых встреч! Счастливо.